Отдых в санаториях Беларуси все чаще предпочитают как сами белорусы, так и гости из-за рубежа. Традиционно в числе лидеров по количеству отдыхающих граждане России. Ключевые факторы, определяющие выбор в пользу белорусских здравниц – соотношение цены и качества, современные технологии, высококвалифицированные специалисты, а также безвизовый режим, существенно упрощающий процедуру въезда для иностранцев. Интерес к санаторно-курортному лечению наблюдается и в регионах, в частности, в Лидском районе. Сюда едут не только ради конкретных медицинских программ, но и для того, чтобы отдохнуть с пользой для души и тела, насладиться окружающей природой. Выбор санатория был спонтанный, но мы о нем не пожалели. Процедуры все на высоком уровне, обслуживание тоже. Общение персонала тоже очень большую роль играет. Не пожалели в своем выборе. Очень любим Белоруссию, всегда ее любили, как говорится. С удовольствием сюда приезжаем. Мы здесь уже второй раз, нам очень нравится, очень вежливый персонал. Все такие внимательные, обслуживающие вообще, и очень вкусно готовят. Нам очень понравилось. И бассейн, и в соляной комнате, все очень внимательные.